В современности, могли бы вы кого-нибудь сопоставить с Романом Шухевичем и э, с Иосифом Сталиным? Э, с Иосифом Сталиным, но на него пытается быть похожим Владимир Владимирович, на мой взгляд, очень сильно. Ну, Шухевич. Ну, по-моему, вся Украина такой коллективный Шухевич сейчас, мне кажется. И современности пока мы с не с не кем. Спасибо большое. Нет у нас сейчас сильных политиков. Может быть, они, молодежь может и есть. Будет? Ну, да, месяцу. я надеюсь, что есть, но им не дают. Ну, Сталин, Путин, а Шухевича даже нет, знаю. Ну, ему таких много Много? В армии, да. В армии? В армии, ну, в армии. ну, да, военные. А то ж. Он тоже, ж, типа, так, военный. Я бы сравнила его с Путиным, но... Путин более мягок, надо быть более жестче в нашей вот этой вот несправедливой политике, несправедливой Украине. Ну, можем взять тоже, тоже военных генералов по типу Яроша, возможно, там, кто сейчас выдающийся, там, полевые командиры, я так, эта история покажет, кто из них на что граст. Ну, а Сталина, ну, можно с Путиным сравнить, конечно, вот тоже пытается похожую империю построить. Но, надеюсь, не получится. Мне напоминает Путин. Это второй идиот э, ну, коммунистической партии, э, который был э, при власти Кайбиз, блядь. И он сейчас вот эту войну против Украины. Э, дай бог, чтобы у нас на Украине. Я не хочу. В России, еще подождите, ребята, пройдет время настанет тот час. В России люди тоже поймут. Ну, по Роману Шукевичу, вот знаете, таких борцов, пожалуй, нет. Пожалуй, нет. Что касается Иосифа Сталина... Ну, невольно напрашивается параллель э, с Владимиром Владимировичем Путиным. Вы знаете, нет, нет, в Украине нет таких людей. Нету, потому что, вы меня извините, если позволяют вот такому прапору развиваться, то нету ни Шахевича, ни Бандеры. О чем можно пожалеть? Я не за них, ей-богу, клянусь вам. Хорошо, спасибо. Это, но у, у, они бы не допустили вот такого висения флага, кощунства над украинским флагом. Я Шуца за Шухевича и сегодняшним днем, потому что я ну, не, немного о нем знаю, я, ну, честно говоря, не интересовалась глубоко его жизнью его деятельностью Сталин, ну не знаю, в общем много действий, которые сейчас проводит Владимир Владимирович Путин, это коварство, и это ну, откровенное вранье, которое звучит с его слов, и это цинизм, ну где-то близко, если как бы а братья вокруг Сталина там тоже диктаторы. Вот у меня как бы не знаю. А вот Путин что сейчас делает, Это вообще конечно ему место именно в суде архском или где там сейчас за то что происходит?